Просто пиздец. Вся дорога вот такая красивая. Вот такая красота. Пиздец просто. Страшно аж. Тут разбросаны машины вправо-влево друг на друге. И всю дорогу вот так вот заблокировано. Это вот все около Новоалтайска. Вон заправка Газпромовская справа. Блядь. Тихонько. Блядь. Они бьются-то, они бьются. Слышала? Да. Да пиздец, блядь. Зачем они едут-то нахуй? Тебе Да они дураки, блядь. Зачем вы летите-то нахуй? Ёбнутые, блядь, крузаки летят туда, блядь, прям. Ебанутые, блядь. Ты видела крузак? Да. Он въебся стопудово, Да. блядь. Ну в смысле въебся, конечно въебся, блядь. Пикай. Пикай ему. Все пищат, потому что там аж вообще пиздец.